Чудное имя Святые Троицы, явился бо еси воистину ангел на земли и во плоти Серафим, яко луч пресветлый вечного солнца правды, просветися житие Твое. Мы же, зрящие прихвальные труды Твоя, с благоговением и радостью глаголем Ти, Сицевая. Радуйся, правило веры и благочестия. Радуйся, образе кротости и смирения. Радуйся, преславное верных величание. Радуйся, притихлое скорбным утешение. Радуйся, прелюбимая, иноков похваление. Радуйся, живущий в мире, предивное поможение. Радуйся, российские державы, слава и ограждение. Радуйся, нижегородские и тамбовские страны, священное украшение. Радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Видящий Мати Твоя, преподобный Отче Серафиме, теплую любовь Твою к иноческому житию, позна святую волю Господню о Тебе и Богу, яко дар совершен приносящий, благословите на тесный путь иноческий святым крестом своим. Его же до конца жития твоего на персих носил еси, знаменуя велию любовь твою к распеншемуся заны Христу Богу нашему. Ему же все со умилением зовем. Аллилуйя! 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 Разум небесный, тебе даровася, святче Божий, от юности твоя, не пристоя помышлять о небеснем, оставил еси дом отчи, царствие Божие ради и правды Его, сего ради прими от нас похвалы сия. Радуйся, града курса чада Бога избранное, радуйся, родители благочестивых, отрасль пречестная. Радуйся, добродетели матери своей унаследивый, радуйся,
радуйся благочестию и молитве ею наученный. Радуйся на подвиге от Матери Христом благословенный. Радуйся благословении сиеко святыню до смерти соблюды. Радуйся любви ради Господа дом отечески оставивый. Радуйся, всекрасная мира сего, не во что же вменивый. Радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Сила Вышнего, от юности твоей я воистину храняши тебя, преподобне, с высоты Бог храма спадша, сохрани тебя, Господь, неврежденно, и страждущу ти люте, сама владычица мира явися, с небес исцеление принесши, за ней из млада верно служил еси Богу, выну взывая ему, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имея чание о подвизе иноческого равноангельного жития, во град святый Киев, поклонение ради преподобным Печерским притекл еси, и от уст преподобного Досифея повеление приим, пустыню Саровскую путь свою правити, верою издалеча облобызал еси место святое сие, и там вселився житие Твое, богоугодное, скончал еси. Мы же, дивящися таковому о Тебе, Божию промышлению, со умилением вопием Ти. Радуйся, мирские суеты отрешися. Радуйся, небесного Отечества, пламенного жилевый. Радуйся, Христа всем сердцем возлюбивый. Радуйся, благое иго Христово на себе восприемый. Радуйся, совершенного послушания исполненный. Радуйся, святых заповедей Господни, блюстителю верный. Радуйся, ум твой, сердце Божье молитвенно утвердивый. Радуйся, столпе благочестия непоколебимый. Радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Бурю злых напасти утешая, прошел еси весь путь тесный и скорбный подвига иноческого. Неси ярем пустынного жития, затвора и молчания, многоночного бдения. И так о благодатию Божию восходя, от силы в силу, от деяния к боговидению, преселился еси во обители горния, и держися ангелы, поеши Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышаще и видяще святое житие Твое, преподобный отче Серафиме, вся братия Твоя удивляхуся Тебе, и приходящий к Тебе
поучахуся о славе всех Твоих и подвизях, славящий Господа, дивного во святых Своих. И мы все с верою и любовью восхваляем Тя, преподобный Отче, и вопием Ти сицем. Радуйся всего себе в жертву Господи, и принеси. Радуйся на высоту бесстрастия вошеды. Радуйся, воине Христов добропобедный. Радуйся, небесного дома, владыки, раби благие и верны. Радуйся, предстателя у нас пред Господем непостыдный. Радуйся, к Богородице, молитвенничий наш неусыпный. Радуйся, причудного благоухания, криня пустынный. Радуйся, благодати Божией, сосуде непорочный. Радуйся, преподобный Серафиме, сородский чудотворче. Божественный свет, осия жилище Твое преподобне, егда болящу Ти, и на одре смертным лежащу, сама пречистая Дева, пришедши к Тебе со святыми апостолы Петром и Иоанном, рече: «Сей есть от рода нашего, и главе Твоей коснуся, обиеже исцелев, воспел еси благодарни Господи ви». Аллилуйя! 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 Видя враг рода человеча, чистое и святое житие Твое, преподобный Серафиме, восхоте погубите Тя, но видебо на Тя люди злы, иже беззаконно истязах у Тя, и еле живо суща оставиша. Ты же, Отче святый, яко агнец кроток, вся претерпел еси, за обидящих Тя, Господи, вимоляся. Тем же мы все, таковому Твоему незлобию дивящийся, вопием Ти. Радуйся в кротости и смирении Твоим, Христу Богу подражавый. Радуйся незлобием Твоим, Духа злобы победивый. Радуйся, чистоты душевные и телесные, хранителю усердный. Радуйся, пустыни чедарами благодатными преисполненный. Радуйся, подвижниче богопрославленный и прозорливый. Радуйся, наставниче монаха предивный и богомудрый. Радуйся, святые церкви, похвала и радование. Радуйся, обители саровские, слава и удобрение. Радуйся, преподобный Серафиме, саровский чудотворче. Проповедует пустыня Саровская подвиги и труды Твоя, богоносни угодничи Христов, дебрибо и леса ия, молитвою облагоухал еси, пророку Божию Илии и крестителю Господню Иоанну подражая, и явился еси, пустыни прозябение многоплодное,
дарами Духа Святаго, Его же действием многое и преславное совершил еси, подвизая верных воспевать и благих подателю Богу. Аллилуйя! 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 Воссия в тебе новый боговидец, Моисею подобный, Серафиме блаженне, непорочно богослужение алтарю Господню совершая, сподобился и сизреть и Христа во храме со бесплодными силами грядуща. Сему Божию о тебе благоволению дивящийся, воспеваем ти сицем. Радуйся, Боговище преславный, радуйся, светом тресиянный мазаренный, радуйся, Пресвятые Троицы, служителю верный, радуйся, Духа Святого, жилище украшенное, радуйся, Христос, ангелы, телесным очима лицезревый. Радуйся, в бренне телесе райскую сладость привкусивый. Радуйся, хлебом жизни насыщенный. Радуйся, питьем бессмертия напоенный. Радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Хотя человека любит Господь, явите в тебе, преподобне, свое неизреченное к людям милосердие, показатя, якого истину светило богосветлое, делай бо и словесы твоими, всех приводил еси ко благочестию и любви Божией, тем же сиянием подвигов твоих просвещений и хлебом учения твоего насыщений, тебе усердно величаем и прославшему тебя Христу вопием. Аллилуйя! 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 Нового видящего, избранника Божия, издалеча притекаху к тебе верни в скорбих и болезнях, и сих бедами отягченных не отринул еси, источая целения, даруя утешение, предстательствуя в молитвах, тем же исхождаше во всю землю российскую вещание чудес твоих, и сице тя славлиху духовная чада твоя. Радуйся, пастырю наш добрый, радуйся, очи милостивый и краткий, радуйся, врачу наш скорый и благодатный, радуйся, немощи наших целителю милосердный, радуйся, в бедах и обстояниях помощниче скорый, радуйся, душ смертельных, умирителю пресладостный, радуйся, грядущие, яко настоящие провидевый, радуйся, при решении сокровенных, обличителю прозорливый, радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворец.
Отче. Странное чудо видим на тебе, преподобне, яко старец и немощный и притрудный, тысячу дней и тысячу ночей на камени в молитве пребывал еси. Кто доволен изрещи болезни и борения твоя, блаженни Отче, я же претерпел еси, воздея преподобни и руцы твои к Богу, а молика мысленного побеждая, и Господи випая, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Весь еси желание, весь сладость сладчайший Иисусе, тако в молитвах взывал еси, Отче, пустыням безмолвии Твоем, мы же суетою помраченней и во гресе все житие иждившие, восхваляющую любовь Твою ко Господу, сице вопием Ти. Радуйся, любящим и чтущимся ходатаю спасения. Радуйся, приводя грешников ко исправлению. Радуйся, молчальничай и затворничай предивный. Радуйся, молитвенничай у нас усердный. Радуйся, пламенную любовь ко Господу показавый. Радуйся, огня молитвы, стрелы вражия попаливый. Радуйся, священию угасимая, молитвою в пустыне пламенеющая. Радуйся, светильничай горя и свечей дарований духовными. Радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Все естество ангельское, удивися странному зрению, старцу босущу в затворе, небесе и земли царица явися, повелевающий, да открыт затвор свой, и да не возбранит людям православным внити к себе, но да всех петь и научит Христу Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Витии многовещании не возмогут изрещи крепость любви Твоей облаженне. Предал боиси себе на служение всем приходящим к Тебе, повеление Богоматери исполняя, и был еси недоумевающим советник благий, унывающим утешитель, заблуждающихся кроткое вразумление, болящих врач и целитель, сего ради вопием Ти. Радуйся от мира, от пустыни вселивайся, да добродетели приобрячеши. Радуйся из пустыни во обитель, возвративайся, во еже добродетели семена сеяти. Радуйся, Духа Святого, благодати Его сиянный. Радуйся, кротости и смирения исполненный. Радуйся, притекавшим к Тебе, Отец чадолюбивый.
радуйся, слове всех любви, ободрения и утешения им подававы. Радуйся, приходящие к тебе радостью и сокровищем именовавы. Радуйся за любовь твою святую, радости небесного царствия сподобивайся. Радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Спасительного твоего подвига преподобный достиг скончания. На молитве колено преклонно святую душу твою в руце Божией предал еси. Юже ангели святые вознесоша горе ко престолу Вседержителя, да со всеми святыми предстоишь и во славе невечерней, воспевая песнь хвалебную святых святейшему слову. Аллилуйя! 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 Стена всем святым и инокам отрада, Пресвятая Дева, пред кончиною Твоею явися Ти, провозвестивши близкое Твое к Богу отшествие. Мы же, дивящиеся таковому посещению Богоматери, вопием Ти. Радуйся, небесе и земли, царицу лицезревый. Радуйся явлением Божия Матери обрадованный. Радуйся, весть от нее ко преселению небесному приемный. Радуйся праведною кончиною святость жития твоего показавый. Радуйся в молитве пред иконою Богоматери умиленный дух твой Богу предавый. Радуйся неболезненным исходом прорещения Твое исполнивый. Радуйся венцем бессмертия от руки Вседержителя увенчанный. Радуйся блаженство райское со всеми святыми унаследованный. Радуйся преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Пение непрестанное Пресвятей Троицы вознося преподобне, всем житием твоим подвижник великий благочестия явился еси, заблудшим на вразумление, болящим душею и телом на исцеление. Мы же, благодар несущи Господи ви, за таковую милость Его к нам, выну зовем Ему. Аллилуйя! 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 Светоподательный светильник бы в житии, Богоблаженный Отче, и по смерти Твоей воссиял еси, яко светозарное светило российские земли, источаешь его от честных мощей твоих токи чудес всем с верою и любовью к тебе притекающим. Тем же мы, яко молитвеннику, а нас теплому и чудотворцу вопием Ти. Радуйся множеством чудес от Господа прославленный, радуйся любовью Твоею всему миру воссиявый.
радуйся, любви Христовой, верный последователю. Радуйся, утешение всем требующим Твоей помощи. Радуйся, источнике чудес неосходеваемый. Радуйся, болящих и недужных исцелителю. Радуйся, воды благоцелебной, кладезью неисчерпаемый. Радуйся, яко вся концы земли нашей любовью Твоею объял еси. Радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Благодать и велие Твое дерзновение пред Богом ведуще, Тебе, преподобный Отче, молимся, молись о тепле ко Господу, да хранит Церковь свою святую от неверия и раскола, от беды напастей, да поем Тобою благодеющему нам Богу. Аллилуйя! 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 Поющие Твое прославление, ублажаем Тя, преподобне, яко многомощно молитвенника нас пред Господем, утешителя и заступника, и с любовью возглашаем Ти, Сице. Радуйся, церкви православные, похвала, радуйся Отечеству нашему, щит и ограждение. Радуйся, путеводителю всех небеси направляй. Радуйся, защитниче нашей, покровителю. Радуйся, силою Божией многое чудеса содеянный. Радуйся, ризою Твоею многие недужные исцеливый. Радуйся, вся козни дьявольские победивый. Радуйся, звери дикие кротостью Твоею покоривый. Радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. О, предивный угодниче и великий чудотворче, преподобный отче Серафиме, прими малое сие моление наше, похвалу Тебе возносимое, и предстоя ныне престолу Царя царствующих, Господа нашего Иисуса Христа, молись о всех нас, добрящим милосердие Его в день судный, в радости поющие Ему. Аллилуйя! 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 О, предивный угодниче и великий чудотворче, преподобный отче Серафиме, прими малое сие моление наше, похвалу Тебе возносимое, и предстоя ныне престолу Царя царствующих, Господа нашего Иисуса Христа, молися о всех нас, добрящим милосердие Его в день судный, в радости поющие Ему. Аллилуйя! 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 О, предивный угодниче!
и великий чудотворче, преподобный отче Серафиме, прими малые сие моления наше, похвалу Тебе возносимое, и предстоя ныне престолу Царя царствующих, Господа нашего Иисуса Христа, молися о всех нас, добрящим милосердие Его в день судный, в радости поющие Ему. Аллилуйя! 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 Ангелов Творец, из братья изначала, да прославишь и житием Твоим причудное имя Святые Троицы, явился бо еси воистину ангел на земли и во плоти Серафим, яко луч пресветлый вечного солнца правды, просветися житие Твое. Мы же, зрящи прихвальные труды Твоя, с благоговением и радостью глаголем Ти, сицевая. Радуйся, правила веры и благочестия, радуйся, образе кротости и смирения, радуйся, преславное верных величание, радуйся, притихое скорбным утешение, радуйся, прелюбимое иноко похваление, радуйся, живущий в мире предивное поможение, радуйся, российские державы слава и ограждение, радуйся, нижегородские и тамбовские страны священное украшение, радуйся, преподобный Серафиме, Саровский чудотворче. Сбранный чудотворче и предивный угодниче Христов, скорый помощниче и молитвенниче наш, преподобне лоще Серафиме, величающе прославшего Тя Господа, воспеваем Ти похвальное. И же имея велие дерзновение по Господу, по всяких нас бед свободи зовущих, радуйся, преподобне Серафиме, Саровский чудотворче. Ко преподобному и богоносному отцу нашему, Серафиму, Саровскому чудотворцу, помолимся. Преподобный отче наш Серафиме, моли Бога нас. О причудный отче Серафиме, великий Саровский чудотворче, всем прибегающим к Тебе, скоропослушный помощниче, во дни земного жития Твоего никто же от Тебе тощ и не утешен отыде, но всем сладость бы сведение лика Твоего и благоуветливый глаз словес Твоих. Ксим же и дар исцелений
дар прозрения, дар немощных душ врачевания, обилен в Тебе явися. Егда же призвать о Бог от земных трудов к небесному упокоению, не коли же любовь Твоя пристат нас, и невозможно есть исчислите чудеса Твоя, умножившаяся, яко звезды небесные, себо по всем концам земли нашия, людям Божиим являешься и даруешь им исцеление, тем же и мы вопием Ти. О, притихий и кроткий угодничий Божий, дерзновенный к Нему молитвенниче, николи же призывающие Тя тревай, вознеси о нас благомощную Твою молитву ко Господу сил, да укрепит Отечество наше, да дарует нам вся благопотребная в жизни сей и вся к душевному спасению полезная, да оградит нас от падений греховных и истинному покаянию научит нас. Воеже беспреткновенно вните нам вечное небесное царство, иде же Ты ныне в незаходиме сияешь и славе, и там о воспевати со всеми святыми живоначальную Троицу до скончания века. О.